О мусульмане! Наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, очень четко и детально объяснил события, происходящие в жизни каждого человека перед самой смертью, а также тот путь, который проходит душа, испытывая феномен смерти. Самые первые признаки смерти — это, как сказал пророк, саллаллаху алейхи вассалям, «сакаратуль маут». Аллах также упоминает об этом в Коране. Сакаратуль маут означает предсмертные муки, мучения перед смертью. Эти слова обозначают определенный вид страданий и боли, нечто невыносимое. Наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сам страдал от этого перед тем, как уйти из жизни. Аиша, да будет доволен ею Аллах, поведала, что когда она вошла в комнату, он беспокойно метался и ворочался в своей кровати, при этом он сильно потел. Вытирая пот со лба, он сказал: «Поистине, это и есть предсмертные муки». И эти муки совсем не означают какое-то зло. Наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, страдал от них, но они всего лишь предвестники скорого прихода ангела смерти. И вот ангел смерти приходит. Человек видит его. Наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал нам, что будет миллисекунда, когда вы, будучи еще живыми, увидите перед собой ангела смерти. Вы еще неотъемлемая часть этого мира, вы все еще частица Дуньи, но ангел смерти уже там. И только вы видите его. Аллах Субхану ва Тааля упоминает об этом в Коране. Это то, от чего вы убегали. Аллах говорит, вы пытались отрицать это, игнорировать, забыть. Затем Аллах говорит: «Сегодня, когда вы увидите ангела смерти, мы поднимем завесу, и вы увидите настоящий мир, следующую жизнь. И сегодня ваше зрение будет как аль-хадид». Здесь означает очень четкое. «И вы увидите все». И когда вы увидите ангела смерти и все еще будете на этой земле, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: вот этот момент, когда тауба будет отрезана. Покаяние не будет приниматься с момента, когда вы увидите ангела смерти. Вот когда раскаяние и вся надежда на спасение закончатся. И если вы не были праведным до этого, то теперь вы таким уже не станете. И этот ангел смерти заберет вашу душу. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил: когда рух, душа, покидает тело, взгляд провожает ее. Достоверный хадис из Муснада имама Ахмада: когда душа покидает тело, глаза смотрят ей вслед. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: поэтому у каждого мертвого человека глаза направлены вверх. Это явление знакомо нам из реальной жизни. У каждого умирающего человека глаза направлены прямо вверх. Почему? Потому что Аллах позволил нам, человеческим существам, увидеть свой рух. Мы видим нашу собственную душу, когда она покидает тело. Мы видим, как она поднимается вверх. Наши глаза смотрят ей вслед, когда смерть приходит к нам. И это реальность, которую мы видим вокруг. И процесс смерти праведного человека и человека злого, грешного отличаются друг от друга. Праведная смерть будет не такой, как у человека, который был нечестив. Наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что для му'мина, верующего, когда приходит время его смерти, ангелы смерти приходят к нему со всей своей свитой, с целой встречающей делегацией. И Аллах говорит об этом в Коране. К тем, кто сказал: «Аллах наш Господь», и были тверды в этом, к ним спустятся все ангелы, тысячи и тысячи. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: этих ангелов будет так много, насколько будет хватать глаз. У них будут светящиеся покоем и комфортом лица. И человек, видя это в самую последнюю миллисекунду жизни, испытывает страх. Каждый будет в страхе ожидать, что же скажут ангелы в этот момент.
ألا تخافوا ولا تحزنوا. Не беспокойтесь и не бойтесь. Не волнуйтесь о своем будущем и не бойтесь за семьи и детей, которых вы оставляете. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Мы твои защитники. Мы позаботимся о тебе в этом мире и в следующем. Мы позаботимся и о твоей семье, и о тебе. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. This is something. Это то, что произойдет с верующими. То, что они увидят на всем расстоянии взгляда. Прекрасные ангелы успокаивают, утешают их. И затем, как сказал пророк, алейхиссалату вассалям, душа верующего покинет тело, как вода выливается из кувшина. Взгляните, как красиво льется вода. Душа выйдет легко, красиво. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, ангелы будут обращаться с душой с невероятной мягкостью и заботой. И с собой они принесут райский саван, райские цветы и благовония. Они завернут душу в эти благоухания и саван из джанна. Они поднимут ее с величайшей аккуратностью, и откроются врата рая, и душа вознесется к Аллаху, субхану ва тааля. И Аллах скажет: اكتبوا كتاب عبدي في العليين. That right. «Впишите имя моего раба в самые высшие списки, в списке праведных людей». И затем Аллах скажет душе: «Возвращайся на землю и покойся до поры». منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. That the ruh. Затем душа спускается обратно и покоится в этой земле. Кроме души шахида, которой в качестве награды будет позволено остаться летать в раю. Но остальные души спускаются вниз и покоятся в этой земле. И как только они возвращаются на землю, к ним приходят два ангела — Мункар и Накир. И эти два ангела зададут каждому 3 простых вопроса. Кто твой Господь? Какая твоя религия? И что ты говорил об этом человеке, имея в виду пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям? Кому ты поклонялся? Кто твой Господь? Каков был твой образ жизни? Как ты прожил свою жизнь? Как ты относился к сунне нашего пророка, алейхиссалату вассалям? Ты принял ее или отклонил? На эти 3 вопроса, братья и сестры, нельзя ответить теоретически. Если ты знаешь, что ответить, но не следовал этому, то не сможешь ответить. Это не просто теория, это действительность. Как вы прожили свою жизнь? Не то, что ты сказал, было твоей религией. Какая на самом деле была твоя жизненная философия? Что ты делал со своей жизнью? На самом ли деле ты жил в соответствии с исламом или нет? Это вопрос, на который нельзя ответить теоретизируя, только так, как было на самом деле. Аллах говорит в Коране. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. The response. Способность ответить на этот вопрос будет дана верующему только с дозволения Аллаха. يثبت الله Нужно благословение Аллаха, иначе не ответить. في الحياة الدنيا وفي الآخرة. В этом мире и в мире вечном Аллах даст вам это разрешение, иначе у вас его не будет. И противоположная ситуация с тем, кто грешный, кто кафир, кто фаджр. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, поведал нам и его историю. Он сказал, что касается того, кто был злом, кто был отъявленным грешником, кто жил нечестивой жизнью, ангелы наказания придут к нему вместе с ангелом смерти. Не ангелы милости, а ангелы наказания. Человек увидит их, будучи еще живым, в последнюю миллисекунду. Поэтому, если вы когда-нибудь видели, как умирает человек, вы наверняка заметили, как он замер на секунду, будучи совершенно ошеломленным. Затем душа выходит. Эта миллисекунда для них длится вечность. Это другой мир. Они видят ангела. Они также видят ангелов наказания. И прямо там и тогда Аллах говорит в Коране. إن الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. Those whom the Те, кого схватили ангелы, начнут истязать себя. Как только они увидят ангелов, то начнут оправдываться. قالوا ما كنا نعمل من سوء. Мы не делали ничего плохого, мы не виноваты. И Аллах говорит, إن الله عليم بما كنتم تعملون. Аллах знает, что ты делал. Они оправдываются дальше. قالوا كنا مستضعفين في الأرض. They were. Они скажут, мы подвергались гонениям в этом мире. У нас не было роскоши, свободы, чтобы поклоняться Аллаху. И Аллах говорит в Коране. ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها. If Если ты подвергался гонениям в одном месте, не мог там поклоняться Аллаху, почему ты не мог отправиться куда-нибудь еще? Ты что, был обязан жить там? И это означает, что нет оправдания тому, чтобы не поклоняться Аллаху. Никто не может контролировать твое сердце и то, что происходит в твоем доме. И если ты не можешь поклоняться Аллаху в одном месте, тебе нужно отправиться в другое.
Смысл в том, что тот человек попытается оправдаться, но все это будет бесполезно. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, его душа будет извлечена, и послушайте, какой он дал пример, как мокрая вата цепляется с зубьями железного гребня. Представьте, сырая вата вытягивается железной расческой. Его душа не хочет покидать тело, его душа сражается, пытается остаться, но она не может быть сильнее ангелов. И в этом уже будет наказание. Уже там и тогда ангелы наказания начнут мучить этого человека. Они будут называть его наихудшими именами. Они принесут с собой смрад и ужас адского пламени, и они будут обращаться с ним очень грубо, все время, пока он будет подниматься к небесам. Райские врата захлопнутся перед ним. Аллах говорит в Коране, врата небес будут закрыты для таких людей. Они не войдут в рай, пока верблюд не сможет пройти сквозь игольное ушко. То есть они никогда не войдут в рай. И затем такому человеку скажут: запишите его имя в моей книге, списке людей зла. Затем человек будет спущен обратно. И в этом мире начнется наказание могилы. Пророк сказал: наказание могилы — истина. И пророк, алейхиссаляту вассалям, сказал: я клянусь тем, в чьих руках моя душа. Вы будете, имеется в виду некоторые из вас, будут наказаны и испытаны в могиле, и я слышу звуки этих наказаний. Вы только вдумайтесь. Хадис из сборника имама Ахмада. Если бы я захотел, я бы помолился Аллаху, чтобы вы могли услышать звуки наказания в могиле. Но если бы я так сделал, вы бы перестали закапывать своих мертвых. И если бы вы могли услышать те наказания, вы бы испугались класть своих близких в эту яму. В другом хадисе передается, что пророк сказал: «И я никогда в своей жизни не видел». А пророк, саллаллаху алейхи вассалям, видел много вещей. Он поднимался в небеса, он видел наказание ада, он видел много вещей. И в этом хадисе говорится: «Никогда в своей жизни я не видел ничего более ужасного, чем могила».